3 фатальные ошибки новичка в зале. Хочешь быстро потерять мотивацию? Начни сравнивать себя с другими. Генетика влияет на то, как быстро растут мышцы и как меняется тело, и это твоя уникальность. Как быстро ты восстанавливаешься и какой твой запас прочности. Ты действительно хочешь сравнивать молодую девушку, которая тренит 5 раз в неделю, с мамочкой 3 детей. Единственный твой ориентир – это ты год, месяц, неделю назад или вчера. Переходи в профиль, чтобы узнать предыдущие 2 ошибки, и смотри следующий ролик, там я дам на них решение.